Мужик психанул из-за синих цветочков. И тут понеслось. Пишет мне в Телеграм Пантерес: брат, через неделю прием, у всех дорогие котлы. Дай наше дорогое, синюю роспись, как царский фарфор. Окей, заказ принял. Достаю кварцевое сердце Casio. Поверх сажаю белый циферблат с расписной гжелью. Синие метки и стрелки, стальной корпус с гравировкой поверх. Запрессовываю сапфировое стекло и закручиваю болты. Собрал и отправил. Через неделю мне пишет этот клиент: нужен возврат, дружки в чате ржут. Мол, чайник на руку нацепил, бабушкин сервис. Но я его переубедил, что свое уникальное куда дороже понтов. Лайк, если захотел такие же.